После того, как в Луганске и в Донецке находится массовый заклад административных зданий мы поняли, что граница от Днепропетровской области составляет всего лишь 100 с лишним километров. Они начали захватывать там оружейные склады, вооружаться. У них уже было стрелковое оружие фактически мы понимали, что они подошли близко прямо к границе Днепропетровской области со стороны Востока. Они подошли к Одесской области со стороны Днепропетровской области. А у нас не было ничего. Вот тогда действительность впервые в Украине мы сформировали первые батальоны добровольцев, которые были сформированы. Я лично звонил Арсен Борисовичу Он мне лично выдал первый приказ на такой батальон, который назывался Дмитрий. Таких батальонов мы сформировали очень много. Под, МГВ, под системой МГВ. Это была не частная армия, как принято говорить, и как это рассказывают в э, различных Каких Таких же батальонов мы сформировали территориальной обороны под системой вооруженных сил округа Тоже достаточно. Но у этих батальонов мы сформировали людей, но у них не было ничего. У них не было одежды, у них не было обуви, у них не было бронежилетов. Их это вообще не было в стране бронежилетов на самом деле. Это сейчас мы видим хорошо отбундированных ребят. Это был частный фонд, который мы сформировали для волонтера. Куда Коломойский? своих средств, ну, я думаю, что до миллиарда гривен. Миллиард. Не 7 миллионов, не 5, не 8. Туда я лично влил порядка 200 миллионов гривен миллиард своих собственных средств. Я не бедный человек, я занимался бизнесом. И за эти деньги Покупались каски, бронежилет, покупалась обувь, покупалась форма, покупались, начали производиться сухпайки для солдат, потому что сухпайков тоже нет. За эти деньги приобретался транспорт, был личный, различный. Какой вот можно было, какой приобретался. Здесь идет фиксация, я так понимаю. Да? Это все правда. Генерал Ханчар пришел к нам в администрацию и сказал у меня нет ни аккумулятора, у меня нет колес, у меня нет шин, у меня нет ничего. Там нам в аэропорт перебазировали авиапол истребителя, бомбардировщик и истребитель перетранспортировать, но керосина не было. Самолеты не летали. И тогда Коломойск за свои деньги, за свои деньги, он просто цинично так улыбается, можно, чтобы он не улыбался, заправил эти самолеты, эти танки, абсолютно безоплатные. И никто до сих пор, по сей день, не выставил никому счет. И тогда мы действительно сумели через Министерство обороны официально получить наряды на оружие для солдат, для тех батальонов, которые мы сформировали. Это батальоны МВД, батальоны Коронавируса. Это было стрелковое оружие обычное, гранатометное. Больше у них ничего не было. У них не было машин, у них не было пулеметов, у них не было ничего. Если бы упало, то сегодня бы мы с вами, все, в том числе и эти прокуроры, они бы жили сегодня в другой стране, в другой, которая была бы поделена под них рук. Не было бы сегодня в Украине ни Днепропетровской области, ни Херсонской, ни Николаевской, ни Одесской и ни, ни Запорожской потому что в Запорожье год не было губернатора. Фактически мы осуществляли патронат над Запорожьем и с другой стороны надо есть. Для того, чтобы замкнуть, мы сделали так называемую операцию плоскогубцы, раскрытки. Понимаете, да? После этого, в мае месяц, это было начало мая, я как помню сейчас, Андрей Коврин, народный депутат в Мы обратились к Курчиному, рассказали ситуацию, он тогда исполнял обязанности президента о том, что враг стоит знаю, фактически на пороге в что-то области. Курчина что сказал, ну если вы что-то можете, вы делаете. Потому что, ну, сидя в Киеве, он ну, занимался, очевидно, массой других проблем. И тогда мы провели полицейскую операцию, то, что называем. В ней погибло два человека или три. Не тысяч, а два или Мы освободили город Красноармейск. Мы освободили город э, Демитров. Мы освободили город Доброполье. Мы освободили город Александровка и Александровский район. Мы освободили Белыка Новоселковский район. И мы освободили город Мариуполь совместно с батальоном Азов. Вот тогда в Малюхах погибло два или три человека, наших бойцов семьям которых Игорь Коломойский купил квартиру сразу. В мае месяце мы фактически практически без потерь взяли часть Донецкой области включая Мариуполь, и выстроили оборонительные сооружения совместно с южным командованием генералом Ханчаку. Многие из этих людей прошли разные стадии этой истории. Да? Я ее прошел от начала и до конца. Ну, во всяком случае, до того конца, пока мы были в администрации, пока я не оказался здесь. Когда в мае месяце баллотировался в президенты Петр Алексеевич Карча. Я как сейчас помню, он набрал меня на мобильный телефон сам и сказал, Динамик, вы первый. У меня даже сохранился его номер. Я говорю спасибо, но я не воспринимал это как-то. Ну, позвони мне позвонил. В конце мая были выборы президента я хочу, чтобы все слышали это чистая правда все, что я рассказываю и все должны это знать тогда в мае месяце все верили что если мы выберем в один тур президента то весь этот кошмар закончится что он сможет уладить ситуацию в Донбассе потому что Крым к тому моменту был окончательно потерян вы все помните он приехал за неделю до выборов в Днепропетровскую область с предвыборным туром. Мы встретились с ним, я и Игорь потому что он был вообще не в теме, что происходило, если честно. Просто не Мы ему тогда сказали, Петр надо аккуратно, аккуратно, потому что можно положить много людей кто-то должен будет смотреть этим материал в глаза. После этого было много церемоний, в честь выборов и так далее. А тем не менее война разгоралась. Она разгоралась и разгоралась и больше и больше. И тогда было принято решение начать полномасштабную военную операцию. Был назначен господин Делитей министром обороны которые, так сказать, уверенно пошли водружать флаги над городами Донбасса. В этот момент надо понимать, что даже у той армии, которой командовал Гелитей, у них тоже ничего не было. У них не было связи, у них не было кассо. У них не было бронежилетов пиларовых, у них не было формы нормальной, у них не было, они были в кроссовках, это были чернопиджачные, если кто знает, что такое чернопиджачные. Это те, кто шли во Второй мировой войне, первые бой против фашистов. Реми, украинский флаг. Если кто помнит, в Днепропетровске это был вообще, была волна, был бум когда люди вывесили у себя на балконах в Днепропетровске, в русскоязычном городе, где всегда были вот так вот партии регионов, там, вывесили украинские флаги. То же самое произошло в Одессе, то же самое произошло в Запорожье и так далее. Война развивалась, если вы помните. И тогда ну, в конце мая госпожа Савченко попала в Креп, в Луганск. как раз был момент, когда выбирался Федор Алексеевич Порошенко в Я вам скажу честно, они могут проверить. Я периодически вел переговоры с известными террористами, такими как Безвер, такими как Захара, Захарченко, такими как, я не знаю, там, Ташкент, по обмену бленду Помогала нам в этом СБУ. СБУ. Мы совместно с ними вели операции по обмену пленных, То есть пленные, которые попадали в нашем войска, мы сдавали в СБУ, а потом их обменивали на наших ребят, которые были там. Я связался с Безвером. Он сказал, ну вопрос, можем поменять. Я ее заберу оттуда. Мне нужна некая Наталья Иванова, которая здесь, здесь. она в Киеве сидела, здесь где. Я тогда по моим колмойским звоню, на Львайченко, я ездил. В общем, мы, в принципе, почти договорились обменять Надежду Савченко на какую-то там Наталью Иванову, которую захватили там, в Донецкой. Когда Петр Алексеевич стал президентом страны, но он тогда не совсем еще понимал, как это вообще происходит. И все было договорено. И в какой-то момент сказали, мне надо, чтобы президент дал добро. Я тогда взял сестру, сестру Надежды Савченко, Веру Савченко. И мы ее можем спросить, и она это подходит. Взял за руку и провел в администрацию президента президент тебя не принял, но принял его Борис сложно. Мы договорились. Я рассказал, по какой процедуре мы это боли. когда был Турчина. Они это послушали и сказали, что в принципе да, они согласны, но нет. есть нюансы, надо подумать. В результате этот обмен не состоялся. Потому что Порошенко не дал добро на этот обмен. И тогда я сказал, что уважаемый Борис Евгеньевич Ложкин. Я тогда с ним разговариваю. Вам придется менять эту женщину через все международные организации, которые только есть в мире. Если вы не согласитесь, только этой нет. Это будет такая политическая жертва в России. Ее в России. В результате выходит вот такую вот проблему. Но меня не услышали. Тогда впервые не услышали. Ну, бывает. Дальше. Да, я хочу сказать, что история, какая-то. Да? У меня были личные беседы с президентом Порошенко. Он иногда советовался. То, есть то что мы прошли 3-4 месяца назад, он только познавал. Поэтому он принимал это решение. Поэтому в какой-то момент ваши, наш взгляд на жизнь разошли в марте месяца 2015 я так пропустил пока большой кусок, я здесь еще оставлю на потоке. В марте 2015-го мы ну, ушли в отставке. с Днепропетровской области администрации. Тогда меня пригласили господин Аваков и сказал, ну тут такая ситуация, тебе надо уйти. А чего? Ну ты понимаешь, ты герой, ты много сделал, ты все хорошо. Ну, там столько у вас происходило в этой Днепропетровской области, что один Господь Бог находится. я не ехал. Потому что президент поставил чуть-чуть у меня здесь извините. Двое больных родителей, которых я не увез во время войны. Лежачих. лежачих Там, где вы топали сапогами, «Извините. И у меня здесь четверо детей. Одному, будет еще не исполнил собор. Четверо детей, совершенно несовершеннолетних, одному еще не исполнилось собор. Вот он сказал, извините, но я никуда не уеду. Я здесь вырос. Я не бросил эту страну в тот момент, когда ей было тяжело. Это знаете, как там с девушкой или с женщиной, когда ей угрожает опасность, то именно тот человек, который подставит плечо, является той надеждой и тем надежным человеком, который действительно делает это истинно. А не за деньги. Мы подставили родине плечо. Не за деньги. Я не говорю, сколько нам это стоило, и что мы за это хотим назад, или получить какую-то благодарность. Но мы подставили Родине плечо в тот момент, когда многие сидели на диване и смотрели, что происходит по телевизору. И не жалея ни о чем. Потому что делали это совершенно искренне, совершенно честно. И не наживали на этом ни копейки, а только теряли. И это был наш выбор осознанный. Но наши политические взгляды с Порошенко разошлись. Они разошлись в марте месяца, они разошлись чуть раньше, но окончательно в марте 2015. И тогда, в июне месяце, была зарегистрирована партия Украинское объединение патриотов и профи. Я являюсь лидером этой партии политической. Я являюсь главой политического совета этой партии. Меня знают все фронтовики. Со мной здороваются простые люди, потому что я, у меня были открытые двери в администрацию. Мы вошли в 18 областей по всей стране. В 150 городов проголосовало за нашу партию, где мы прошли. 5% порог. Да, нет, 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 абсолютно нет. Я говорю причину. И тогда я до этого еще, когда шли выборы, я выступал и говорил, что я знаю, что в прокуратуре генеральной есть группа некая боджила. Божила, знаете, можно вы спросить, знаете? Нет? А, которая готовит на меня целый ряд. Криминальных дел. И я слышал вот эти фамилии, Величка, руды. Там, правда, не было фонда обороны, потому что ну, это обсуд. Ну, Но я слышал эти просто фамилии, вот, которые упомянуты в этих делах. Я сказал, что я имею информацию, я об этом заявил в публично, что против меня готовят уголовные дела. Я сказал, я никуда не уеду потому что здесь живут мои дети. Здесь похоронены мои бабушки и дедушки, религиозные евреи, которые живут здесь вместе с украинцами тысячу лет. Тысячу лет мы здесь живем вместе. И поэтому здесь живут мои родители больные. Я их не могу никуда убить, Потому что у моей мамы болезнь Паркинса, она не ходит. Она ходит в пеленках, извините за выражение. Где вы переворачивали ее в дом? И поэтому я сказал, я не уеду, будет что будет, я буду делать свое дело и то решение, которое я принял. И сегодня власть оставила этих людей на службе для того, чтобы, ваша честь, иметь возможность держать такой чек, таких как я таких как вы, извините, извините. Ну это правда. Я не знаю, даже обычных людей, которых сегодня могут схватить на улице, продержать более 140 часов без единого документа, цинично улыбаться мне в лицо и говорить то, что они говорили, я не знаю. И все это в нашей стране после Майдана. После тысяч погибших на Донбассе, историю эту, э, как бы, я хочу сказать, что вся эта речь была сказана том, что дело мое с Поприковым, все факты, которые указаны в этом деле, есть полная подпроцент. Задержали меня незаконно. Я ни ни разу не покидал Украину. Я за последние два года вылетал из страны, вы можете проверить по границе, 3 или 4 раза на короткий срок. Причем дети и родители оставались здесь. Там было написано, что батальон Шайтана Бат, я, честно говоря, такой батальон не формировал. Это такое. Батальон Шайтана-Бад количество 500 человек. Провели спецоперацию схватили известного, известного э, преступника, которого... Да. Ваша честь, я поддерживаю попытайся своих адвокатов и прошу отпустить меня в связи с незаконным